Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Психологи научно подтвердили, что к одним из самых распространенных страхов, которыми обладают люди, является боязнь будущего. Неизвестное будущее, скрытое от человеческого глаза, наводит страх, особенно тогда, когда за плечами стоит неудачный опыт прошлого. Самые простые неудачи провалившихся экзаменов в прошлом году способны остановить студента от решения рискнуть снова поступать в этот вуз. Неудачи прошлых семейных отношений зачастую останавливают мужчин и женщин от новых шагов в построении будущей семьи. Несвершившиеся изобретения многих ученых остались таковыми только из-за того, что прошлые неудачи остановили их новые поиски. Один из самых успешных бизнесменов XX века, Генри Форд, сказал по этому поводу замечательные слова. «Не бойся будущего и не относись почтительно к прошлому. Кто боится будущего, тот сам ограничивает круг своей деятельности. Неудачи дают только повод начать снова и более умно. Честная неудача не позорна, позорен страх перед неудачей. Прошлое полезно только в том отношении, что указывает нам пути и средства к новому развитию». Крупный промышленник, изобретатель, миллиардер Генри Форд знал точно, о чем он говорит. Прежде чем его изобретение автомобиль признал весь мир, ему пришлось пройти через череду неудач. Будучи сыном крупного фермера, ему в будущем само собой принадлежало унаследование этого ремесла, но пытливый разум молодого изобретателя витал далеко за пределами ограды отцовской фермы. Уже в ранней юности он думал, что многое можно делать иначе, каким-нибудь другим способом. Например, каждое утро, когда Генри должен был взбираться по крутой лестнице, неся ведра с водой, он задавал себе вопрос: зачем делать это каждый день, если можно всего-навсего проложить под землей 2 метра водопроводных труб? В 15 лет Генри Форд оставил занятия в школе и ночью пешком, никому ничего не сказав, ушел в город. Он ни за что не хотел становиться фермером, как того хотел его отец. Он работал на заводах, где всегда разительно отличался от своих коллег пытливостью и изобретательностью. Подрабатывал по ночам починкой часов и не переставал что-то постоянно изобретать. В 33 года, наконец, на заднем дворе дома, где он жил вместе с женой и сыном, Генри закончил строительство своего первого экспериментального автомобиля. Изобретатель проработал 2 суток без отдыха и сна. В 2 часа ночи пришел сообщить своей жене, что машина готова, и он сейчас собирается ее испытать. Названный квадроциклом и весящий всего 500 фунтов автомобиль передвигался на 4 велосипедных шинах. Уволившись с работы, Генри решил продавать свое изобретение, но никто не оценил его автомобиль. С утра до вечера он ходил по конторам в поиске потенциальных заказчиков, но отказы сыпались на него, как из рога изобилия. Из одной конторы его чуть не вывели силой. Ни один из этих отказов не останавливал Генри Форда. Он говорил, что люди сами одевают на себя оковы, завязывают глаза и после этого удивляются, почему им так плохо живется. Он понимал, что старые ошибки мешают осуществлению новых идей, и поэтому не оглядывался назад. Наконец, в 1903 году была зарегистрирована Ford Motor Company. Дела пошли стремительно в гору, и через 20 лет была зафиксирована рекордная цифра – 13 миллионов выпущенных автомобилей. Достичь таких результатов ему помогло одно правило – помнить всегда, что неудача – это возможность начать заново, но уже более мудро. Пусть сегодня этот опыт вдохновит вас на новый путь в жизни, и никакие ошибки прошлого не остановят вас в новых начинаниях. Будьте счастливы!